Всем привет, на связи Алекс Беркут. Друзья, помимо обзоров плагинов и программ, а также серии роликов, посвященных фишкам Cubase, я также делал сравнительные тесты плагинов, эмулирующих различные железные приборы. Все эти видео можете найти на нашем YouTube-канале Ершов Mix. И вот я решил провести еще один тест и сравнить плагины, эмулирующие консольный эквалайзер 31102, использующийся в легендарном микшере NIF 8068. Почему выбор пал именно на этот эквалайзер? Все очень просто. Недавно я делал подробный обзор плагина NIT 31102 от компании Noizash, где также рассказал, чем знаменит микшер NIF 8068. И мне стало интересно сравнить этот плагин с другими эмуляциями, доступными на рынке. Впрочем, их оказалось совсем немного. Я нашел еще только две. Первая – это продукт от компании Universal Audio, который был выпущен еще в 2009 году. А вторая эмуляция появилась совсем недавно от Acoustic Audio в составе их продукта Gold 3. Давайте сегодня и сравним эти три плагина между собой. Тест проведем в два этапа. На первом вы будете визуально видеть, какой плагин работает в данный момент. А на втором этапе проведем слепой тест. Поехали! Одной из фишек этого эквалайзера являются его особые плавные фильтры, которые звучат очень музыкально и отнюдь не резко, даже при значительном усилении высоких частот. Сейчас я продемонстрирую вам, как звучит его высокочастотная полка. Установим фильтр в значении 10 кГц и повернем ручку Gain на максимум, что согласно мануалу будет соответствовать значению плюс 15 дБ. Сперва на первом визуальном этапе будем тестить плагины на этой дорожке с акустической гитарой. Послушаем ее без обработки. А теперь с обработкой. Вы сможете видеть на экране, какой именно плагин работает в данный момент. А теперь, для более объективного сравнения, на втором этапе проведем слепой тест. Сможете ли вы в этом случае сразу верно определить, какой именно плагин используется в данный момент? И такую ли кардинальную разницу в звучании имеют наши испытуемые? Для проведения слепого теста, как всегда, воспользуемся плагином Hoffa Blind Test. Если вы еще не умеете им пользоваться, то в описании к этому видео найдете ссылку на мой подробный обзор. Сравнивать плагины будем в режиме компенсации громкости. В результате уровень сигнала на выходе каждой дорожки будет одинаковым. И мы не обманем себя по принципу «громче значит лучше». Скроем и перемешаем дорожки в случайном порядке. Все готово для теста. Слушаем. Ну что, вы уже определили, где скрывается эквалайзер от Acoustic Audio? AUAT? Или может версию от Noizash вам было легче определить? Смотрим результаты. Далее будем проводить сравнения только в слепом формате. Дорожка акустической гитары остается прежней, но я настроил эквалайзер на ней следующим образом. Скроем и перемешаем дорожки. Слушаем.
Прежде чем узнать результаты, отмотайте это видео назад и прослушайте внимательно еще раз. Давайте посмотрим результаты. Ну что, легко было определиться с выбором? Во втором примере перед нами такая дорожка с бас-гитарой. Сначала послушаем без обработки. Все плагины я настроил следующим образом. Перемешаем дорожки и начинаем слепой тест. Отмотайте видео и послушайте внимательно еще раз. Ну и в третьем примере послушаем и сравним, как справятся наши испытуемые с вокалом. Послушаем без обработки. Мы продолжаем бег, ведь кто-то так решил. В отлаженной судьбе сомнения смешны, но каждый новый день копирка чьих-то дней. Плагины я уже настроил. Начинаем тест. Мы продолжаем бег, ведь кто-то так решил. В отлаженной судьбе сомнения смешны, но каждый новый день копирка чьих-то дней. Мы продолжаем бег, ведь кто-то так решил. В отлаженной судьбе сомнения смешны, но каждый новый день копирка чьих-то дней. Мы продолжаем бег, ведь кто-то так решил. В отлаженной судьбе сомнения смешны, но каждый новый день копирка чьих-то дней. Прежде чем посмотреть результаты, послушайте внимательно еще раз. Итак, результаты перед нами. Так ли хорош эквалайзер от акустики аудио, как его нахваливают? Действительно ли UAD незаменим? И стоит ли обратить внимание на продукт от сравнительно молодой турецкой компании Noizash? Друзья, какой продукт выбрать для работы, решать, конечно же, вам. Пожалуйста, в комментариях к этому видео оставляйте ваши впечатления. Возможно, вы мне подскажете еще какие-нибудь VST-эмуляции эквалайзера 31102, которые не были затронуты в этом видео. Большое спасибо за внимание. Заходите на сайт yershovmix.com, подписывайтесь на наши обновления в соцсетях, чтобы следить за выходом новых видео. С вами был Алекс Беркут. До скорой встречи. Плывите к звуку.